Молния осветила всю округу, а ужасный гром оглушил и взволновал. Поспешно выбежала она из сарая, где держала десяток кур и козу, к маленькому домику и быстро закрыла за собой дверь. Потом вошла из сени в комнату, отодвинула занавеску и выглянула на улицу. Низкие черные тучи делали сгущающиеся сумерки еще более пугающими. Громы и молнии разрывали небо каждую минуту. «Что за погода?» — сказала старушка, обращаясь к коту Тимофею, и тяжело вздохнула. А Алексей куда-то ушел. Уже 5 дней не показывается этот хвостатый плут. Тимофей замурлыкал, как будто понял, что его хозяйка говорит о молодом волке, которого Марина нашла раненым в лесу 2 года назад. Старушка принесла его домой и вылечила. В первый год он почти не покидал двор. Он сопровождал ее только тогда, когда Марина ходила в лес за грибами, ягодами или травами. Но потом, когда он вырос в здорового и сильного волка, он начал покидать дом. Постепенно его отсутствие становилось все более частым и длительным. Марина понимала, что волк не может жить в неволе и не злилась на него за это, но все же беспокоилась о своем Алексее. Как он там? А теперь, глядя на упругие струи дождя, хлещущие землю, она тихо вздохнула, думая о своем питомце. Жизнь Марины сложилась так, что к своим 80 годам у нее никого не осталось, кроме верного кота Тимофея и волка Алексея. Она привыкла к одиночеству и знала, что не в силах ничего изменить. Поэтому она давно смирилась со своей судьбой, которая была не из легких. Много лет назад, когда Марина была еще молодой женщиной, она вернулась с работы домой и как раз собиралась переодеться и начать готовить обед, когда кто-то постучал в калитку. «Марина! Марина! Ты дома?» Марина узнала голос Ксении, своей соседки, которая жила через дорогу. «Да, тетя Ксения», — ответила она. «Уже иду». «Поспеши». «Иду», — сказала Марина. Ксения, захлебываясь от волнения, сказала. «В машине твой Николай. Я видела его в кустах за деревней». Не понимая, что происходит, Марина побежала за соседкой, но вскоре остановилась от усталости. «Ксения, подожди минутку. Скажи мне, что случилось?» «Глупая девчонка, я уже сказала тебе, с трудом дыша», — ответила Ксения. Николай развлекается в машине с какой-то городской девчонкой. Я возвращалась с фермы и увидела их. Давай поймаем их на горячем. Я же говорила тебе, не позволяй ему работать таксистом. Он красивый парень, а ты только махала руками и ввязывалась в неприятности. Эй, куда ты идешь? Ксения была еще более сбита с толку, увидев, как Марина разворачивается и идет в сторону дома. Она догнала ее и схватила за руку. «Что с тобой? Как ты можешь так поступать?» «Отпусти», — коротко сказала Марина и посмотрела на раскрасневшуюся от волнения соседку. «Это не твое дело, понимаешь?» Ошеломленная Ксения только растерянно посмотрела на нее. Но Марина уже подошла к дому и скрылась за калиткой. Николай вернулся домой только через несколько часов. Он улыбнулся жене, сказал что-то ласковое, спросил об ужине и пошел мыть руки. Марина чувствовала, как ее горло сжимается стальным обручем, не давая дышать. Наконец Николай заметил ее состояние и поднял брови. «Что с тобой? Выглядишь так, будто не жива. Ты больна или что?» «Это правда?» С трудом прошептала Марина. «Это правда, что ты был сегодня в кустах?» Глаза Николая сверкнули страхом. Однако он быстро взял себя в руки и подошел к жене. «Марина, что ты делаешь?» «Уходи, Николай», — сказала Марина. «Я уже собрала твои вещи». «Уходи». Николай бросился к ее ногам, горячо уверяя ее в своей любви, в том, что между ним и той женщиной ничего серьезного не было, что он просто потерял голову и надеялся, что Марина никогда не узнает об этом.
Он говорил еще что-то, но она не хотела его слушать и снова указала на дверь. «Уходи». Она никогда не сказала ему, что ждет ребенка. Николай посмотрел на нее с чувством вины, затем вышел и больше никогда не возвращался. Через несколько дней его нашли мертвым в его машине. Полиция пришла к дому Марины. Ее допрашивали, узнали, что у нее нет алиби. Следователь, 40-летний мужчина с суровым взглядом и узкими сжатыми губами, растянул их в презрительной усмешке. «Довольно. Отмстила этому человеку. Он наставил тебе рога, а ты надела петлю ему на шею. Ты уедешь надолго. Обещаю тебе это». И он сдержал свое обещание. Никто не слушал объяснений Марины. Никто не верил в ее невиновность. Дело было подготовлено очень быстро, и суд признал ее виновной. Мать Николая, Анфиса, не спускала с нее ненавистного взгляда во время всего процесса. На самом деле она не верила в ее вину. Но не могла простить ей того, что Марина вышла замуж за Николая, единственного сына, перед которым весь мир лежал у ног. И кем он стал рядом с ней? Таксистом? Нет, не прощу тебе этого. Никогда не прощу. Анфиса в конце концов закричала и горько заплакала, закрыв лицо руками. Когда Марина вышла на свободу, ей было уже за 40. Но она все еще верила в свое счастье, потому что где-то там, на свободе, ждал ее сын Виктор. Она родила его в тюрьме и несколько месяцев была самой счастливой женщиной на свете, потому что у нее был он, ее маленький сын. Ее даже перевели в лучшие условия содержания. Но потом его забрали. Марина думала, что Анфиса позаботится о своем внуке. Поэтому написала ей, но не получила ответа. Когда Марина пришла в себя после отсидки, соседка сказала ей, что Анфиса вскоре после смерти сына продала квартиру, уехала и не оставила нового адреса. А мальчик? С ней был какой-то мальчик, мой сын. Марина чуть не задохнулась от этого удара. «Не знаю», — равнодушно пожала плечами соседка. Выглядит так, будто у нее никого не было. Не помню никакого ребенка. Нет, не помню. Марина пыталась докопаться до правды и узнать, куда отдали ее ребенка, но никто не хотел с ней разговаривать. А когда она пригрозила, что найдет выход, ей обещали снова посадить ее за решетку и просто прогнали. Марина осталась ни с чем. Вернулась в свой дом, который за годы ее отсутствия превратился в развалину. Починила его и начала жить, не ожидая, что радость когда-нибудь постучится в ее дверь. Но однажды счастье попыталось вернуться к Марине. Примерно через 2 года после ее возвращения началось строительство нового офиса в деревне, и на место прибыла бригада плотников и каменщиков. Марина вместе с другими женщинами согласилась готовить для рабочих. И однажды, когда она посмотрела на черноволосого красавца Константина, стоящего перед ней, ее глаза сверкнули его проницательным взглядом. Она поняла, что через месяц или 2 он уйдет и забудет о ней. Но ее сердце билось часто и не успокаивалось. Как будто понимая ее беспокойство, однажды вечером он постучал в ее дверь. «Я здесь», — сказал он и протянул к ней руки. Марина потянулась к нему, как будто попала в бесконечную пучину. Никто в деревне не знал об их встречах, а когда пришло время Константину уезжать, она сказала: «Давай попрощаемся сейчас, Константин. И, пожалуйста, не приезжай больше. Марина, я женат». «Я не могу остаться с тобой», — сказал он с чувством вины. «Я не прошу тебя об этом», — улыбнулась она и дотронулась до своего живота. Марина знала, что снова ждет ребенка, и была очень счастлива. Теперь у нее снова была цель в жизни. Она не сказала Константину о ребенке. Знала, что у него дома растут сыновья. Зачем ему еще кто-то на стороне? Она просто радовалась той возможности, которую неожиданно предоставила ей судьба. Она не собиралась настаивать ни на чем, не собиралась разрушать семью Константина.
Она знала, что больше никогда его не увидит. И пусть так будет. Ей было важно только то, что внутри нее зародилась новая жизнь, и она легко рассталась с тем, кто помог ей стать счастливее. Никто из жителей деревни даже не знал о беременности Марины, а она сама ни с кем об этом не разговаривала. Вообще, она избегала людей. Они, не забывая ее прошлое, не пытались подружиться с ней. Марина привыкла к своей одиночестве. Даже когда шла купаться на озеро за деревней, она выбирала уединенное место и долго загорала там, скрываясь от любопытных глаз. Марина была на 4-м месяце беременности, когда случилось нечто необратимое. Она вышла на берег, но не успела снять халат, как услышала крик ребенка. Это был мальчик, который заплыл слишком далеко и не рассчитал свои силы. Марина без колебаний бросилась ему на помощь. Ей удалось вытащить его, когда он уже был под водой, и поплыть с ним к берегу. Люди бросились на помощь и вытащили его на сушу. В суматохе они не сразу заметили, что сама Марина, уставшая от борьбы с водой, утонула. В больнице она пришла в себя и сразу схватилась руками за живот. Стоящий рядом врач покачал головой. Марина не закричала, не заплакала, а выла, как смертельно раненое животное. Лето закончилось. Наступила осень, а весну сменила зима. Марина ничего не замечала. Для нее каждый день был таким же, как и предыдущий, и все краски жизни поблекли. Но время не стоит на месте, и годы, как гладкие линии, скользили по стареющей Марине. Дети рождались и росли в соседстве, становились родителями. Старые люди имели внуков и правнуков, но у Марины никого не было, кроме кота Тимофея и волка Алексея. Поэтому она всегда беспокоилась о них, как о самых близких. Очередной гром вырвал старушку из задумчивости, и она невольно вздрогнула, а затем вскрикнула от удивления, когда услышала стук в дверь. Никто не приходил к ее двери в течение дня при хорошей погоде, а тут, в разгар ночи, во время бури, кто-то пришел. Марина в страхе прижала руки к груди. Стук повторился, и старушка, отодвинув все сомнения, подошла к двери и открыла ее. На пороге стояла промокшая до нитки молодая женщина. Алексей сидел рядом с ней и смотрел на свою хозяйку умным взглядом. Марина охнула и поспешила сказать: «Алексей, кого ты ко мне привел?» «Ты, заходи. Заходи, прошу. Как ты можешь стоять в такую погоду?» «Спасибо», незнакомка дрожала от холода и пыталась обхватить себя руками, чтобы согреться. Марина достала из шкафа полотенце, теплый халат и шерстяные носки. «Вот, милая, переоденься. Я поставлю чайник и накрою на стол». Вскоре Лариса, так звали неожиданную гостью Марины, начала рассказывать старушке свою историю. «Даже не знаю, с чего начать», — вздохнула она. «Я жена богатого человека. Его зовут Игорь. Мы вместе уже много лет, и все считают, что у нас все хорошо. Но я никогда не была счастлива ни одного дня». «Почему?» — удивилась Марина. «Наверное, потому, что меня выдали замуж силой. Мой отец был должен Игорю большую сумму денег. Он работал на него водителем и случайно разбил очень дорогую машину. Игорь попросил моих родителей, чтобы они выдали меня за него. Они охотно согласились и настояли на моем согласии. А я с детства была влюблена в другого парня. Всеволод тоже меня любил. Но он и его семья переехали в другой город, и мы потеряли друг друга. И вот через месяц после моего 18-летия я стала женой Игоря», — вздохнула Лариса. «Сначала муж играл со мной, как с куклой. Теперь я это понимаю. А потом я ему надоела. У него бизнес, постоянные встречи с партнерами и инвесторами, он все время в разъездах. А я одна в доме. Годами я хотела иметь ребенка, но Игорь был против. Он не может иметь детей и не хочет чужих, как он сказал». «И что же с тобой?» Марина вскочила.
тронутая ее рассказом. «Я забеременела», — Лариса вздохнула с горечью. «Нет, не думай так. Я не изменяла мужу. Сделала искусственное оплодотворение. Игорь уехал за границу, а у меня было время на все. Я думала, он поймет, и у нас будет настоящая семья. Но он очень разозлился и выгнал меня из дома. Очень быстро оформил развод». «Ты вернулась к родителям?» — спросила Марина. «Да, но они тоже не хотели меня видеть. Папа много кричал, обвинял, что я подвела семью, что теперь Игорь не поможет им и не даст денег. Мама тоже плакала. Оказалось, что они собирались в отпуск. Теперь без поддержки Игоря это было невозможно. Так что же ты делаешь?» «Я ушла из дома и все. У меня нет денег. Игорь хотел оставить меня ни с чем. Здесь жила моя бабушка. Поэтому я решила приехать сюда. Может быть, найду каких-нибудь родственников. Здесь, в нашей деревне». Марина была удивлена. «Кто твоя бабушка?» «Екатерина», — объяснила Лариса. Но это была моя прабабушка. Бабушку я не знала. Была какая-то плохая история, не помню. Деда Арсения тоже никогда не знала. Он умер до рождения моего отца. Бабушка Екатерина жила не здесь, а в городе. Я ехала сюда автостопом. Но когда водитель узнал, что я не могу заплатить, высадил меня на середине дороги. Смысл слов Ларисы не сразу дошел до Марины. Она просто не могла поверить в такой случай. Но когда поняла, что видит перед собой свою внучку, она резко встала с кресла. Потом расплакалась и без чувств упала в объятия Ларисы. Испуганная Лариса схватила полотенце, намочила его и начала вытирать лицо старушки. Алексей вскочил и, не понимая, что происходит, зарычал. Лариса плакала, но Марина уже начала приходить в себя и тихо простонала. «Моя внучка — мое сокровище. Боже, какое счастье, счастье!» Лариса, думая, что Марина бредит, помогла ей встать и отвела в комнату, где уложила ее на диван. «Где твое лекарство, Марина?» — спросила Лариса. «И телефон?» «Я вызову скорую». «Нет, мне ничего не нужно», — ответила Марина. «Просто сядь рядом со мной. Мне столько нужно тебе рассказать». «Тебе». «Мне». «Но...» Лариса была удивлена. «Что ты можешь мне рассказать?» «Как минимум то, что ты моя внучка», — слабо улыбнулась Марина. «Встань. Возьми фотоальбом с той полки. Видишь тот синий? Посмотри его. Найдешь одно фото. На нем я с моим мужем Арсением и его матерью Екатериной. Я никогда не меняла фамилию мужа. Я не виновата в смерти Арсения и отбывала срок за ничего. А Лариса, моя дорогая внучка, я родила твоего отца в тюремной больнице. Потом его забрали, и я не смогла его найти. Это невозможно. Просто невозможно, сказала Лариса. Хотя однажды я спросила у папы, кто была его мать, моя бабушка. И он сказал мне, что она, ты, была плохим человеком и не хотел о тебе ничего знать. Его воспитывала бабушка Екатерина, и он ее любил. И больше я никогда не спрашивала о тебе. Марина побледнела, как мел, и Лариса пришла в себя. Прости. Я не хотела тебя обидеть или расстроить. Просто сказала правду. Я все еще не могу поверить, что это правда. Я тоже не могу, кивнула старушка. Она протянула руку и погладила Алексея, который подошел к ней. «Моя маленькая, где ты нашла мою внучку?» «Как маленькая?» Улыбнулась Лариса. «Знаешь, я никогда не видела таких собак и очень удивилась, когда он появился из темноты и начал нюхать. А потом побежал вперед. Сел. Подождал меня, а потом снова побежал.
Тут же я поняла, что этот обученный пес куда-то меня ведет. Не знаю почему, но я ему доверилась. Это не пес, внучка. Это настоящий волк. Я его выкормил. Нашла его в лесу, когда однажды пошла за грибами. Он был всего лишь щенком. Ему было, может быть, месяц. Охотники, должно быть, убили его мать и не заметили его. Или подумали, что он не выживет. Но он поправился. Я купила козу только для него, чтобы кормить его молоком. Сначала соседи проклинали меня. «Почему ты привела дикое животное в дом? Волк всегда останется диким. Он может испортить деревенское хозяйство или, что хуже, напасть на людей. Но я не позволила никому его обидеть. А он такой умный. Видишь, нашел тебя беззащитную и привел ко мне. Знал, что у тебя проблемы, и не хотел тебя оставить. Бабушка». Лариса прижалась к старушке и положила голову на ее плечо. «Все хорошо, внучка», — сказала Марина. «Все будет хорошо, и ты родишь ребенка. И мы вместе будем его воспитывать. Не бойся, мы не пропадем». На следующий день Лариса позвонила отцу и начала рассказывать ему о человеке, которого неожиданно встретила. Но Виктор не хотел ее слушать. «У меня не было матери, и нет. Была только бабушка Екатерина. А ты возвращайся домой. Нет смысла показывать свой характер». «Я не вернусь», — сказала Лариса и хотела добавить что-то еще, но он уже повесил трубку. В деревне поползли слухи, что в дом старой Марины вселилась молодая женщина. Да еще и беременная. Некоторые даже крутили пальцем у виска. Но старушка, твердо решив, пошла в деревенский совет и зарегистрировала свою внучку. «Будем жить долго и счастливо», — сказала она Ларисе и улыбнулась. «Видишь, когда счастье нашло меня». «Нет, бабушка», — Лариса обняла старушку. «Меня тоже». Прошло 2 месяца. Однажды утром к дому Марины подъехала машина, из которой вышли молодой мужчина и пожилая женщина с тростью. «Кто это?» — спросила Марина. «Неужели это Виктор?» Она все еще надеялась, что когда-нибудь ее сын приедет и она сможет сказать ему, что все в порядке. «Пойдем в сад, сядем в тени, и я расскажу тебе все». И долго-долго Марина и Константин рассказывали друг другу о том, что произошло в их жизни. Но Лариса и Всеволод молчали. У них еще было время для разговора. За неделю до родов Лариса и Всеволод стали мужем и женой. Когда родились близнецы, вся семья приехала забирать Ларису из роддома: бабушка, дедушка Константин и счастливый муж с огромным букетом цветов в руках. Все уже садились в машину, когда кто-то позвал Ларису. «Папа! Мама!» — крикнула Лариса. Марина резко обернулась и побледнела, увидев перед собой копию Николая, своего покойного мужа. Сын подошел к ней. «Виктор, мой мальчик». «Привет, мама», — сказал Виктор и улыбнулся.